Всем привет, сегодня всем будем играть в игру такую, как достать соседа. В прошлой серии мы прошли первый сезон. Сейчас будем приступать ко второму. Я, наверное, не знаю, как там не получится. Попробуем. Сейчас быстро все сделать, чтобы нормально было. Наверное, сегодня не пройдем все равно. Так, в серии искусство требует жертв. Дын-дын-дын. Так, он у нас какой-то аппарат. Вроде он сюда не ходит или ходит. Я не знаю, он ходит или не ходит сюда. Ну, вроде не ходит. Ну что, к шкафу пошли, а то сейчас вдруг ходить будет. Сразу спрячемся. Не будет. Пошли здесь. Намочим. Вот это. Потом кожуру сделаем. Мы найдем. Так. Куда он идет? Он опять покоткаться. Он идет к кончарной машине этой своей. Давай сел. Блин. Видишь, что там такое? Так, пойдем уксус возьмем. Добавим ему вот это. Сюда, да? Блин. И под кровать спрячемся. Или давай. Не, иди спрячься. Ладно, давайте смотреть. У нас сосед ТВ, он здесь подскальзывается. У него крыша ходит. Я, собственно, разведение искусства делал. Все, ослепил. Хорошо, что под кроватью. Он не должны ослепить. Он качает. Так. Куда кнопку? Вот сюда. Сейчас не пойдет, мы побежим. Пошли. Все. Капец. Давай кнопки ему. Положим. И смотрим представление. Выпендривается. Он-то плачет уже. Посмотрите, там
на прививку его, он плачет. Он плачет. Он бесился. Семь тысяч у нас прошли. 4 минуты, так, хорошо. Солнечное утро на Сурии. Солнечное утро, он сюда не будет идти. Нет! Он уже здесь, капец. Я щетку взял. Нормально. Нужно было сходить покушать, там не шевелить, но мы, наверное, возьмем предмет и пошли. Вот пока что здесь возьмем. И обратно. Вот так вот сделаем. Он топает. Блин, я кстати думаю. А на шезлонг идет. Пошли возьмем в холодильнике что-то. Наверное, яйца, как всегда. Что здесь нет? А, нет. Это уже что-то новенькое идет. Ой, он за люки пошли. Только у него здесь, да? Сейчас. Вот где только двери. Там. Если он не вот так вот пойдет. Он вроде так не идет. Где? Вот. У нас сейчас вон идет. Он же там. Надо прятаться. Так у нас... О, маленький ключик. Наверное, как раз крест. Это все же... А, да, вот сюда надо. Вот это мы возьмем. А это я... После машины. Ну или зачем? Все, побежали. Вот сюда надо. Наш звонок опять пошел. Это будет пакости наши. А я близко. Но он здесь не будет проходить. Банан. Ага, так. Хорошо. Давайте здесь. Кинем. Ну, пока спокойно. Лачета. Так. Это хорошо. Он готов. Так.
блин. Мы ему подгадим здесь. Надо сам подгадать. Да, в туалет? Он в туалет был. А он чистит зубы. Там моя папа. Где он там? Вон он лежит. Берет у него зубы черные. Ну, под кроватью что. Сейчас он пойдет. Какой ты? Кофе пить? Кофе пить вообще? Не за кофе пить. Ну, он сейчас нашел зонт идет. А, мы ему этот зонтик забыли подпортить, блин. Мы ему зонтик забыли подпортить. Вот поэтому он не положился. Мы зонтик ему забыли, блин. Теперь все. Можно идти. И смотреть. Все, они сдохли все до всех. Ой, да я совсем не могу свои кофе выпить. Поэтому идет на шезлонг. Мы здесь под кроватью сидим. Я не знаю, он захотел помазаться. Один нервный взрыв. Да, конечно, мы плохо здесь поработали. Но ничего. Нам еще надо маленький фриз, маленький фриз. Он спит, храпит. Так. Ничего нету. Давай потом пойдем. Челюсть. И сейчас он похоже на свинку идет. О, за вот этой штукой что-то делать взять. Погнали. Так.
балкон сейчас? А, обстрел, да? Куда он идет? Куда? Куда он идет? Зачем там? Надо было убежать. Надо было убежать. Пошли на балкон. А куда он идет сейчас? Если он на балкон идет, да мне капец. Я заново начну. Спать. Так, он пока заберется, но можем здесь банан достать. Есть еще? Собака не надо слышать, что такое? Надо что-то делать надо. Если потрясти, взорвется. А, что трясет? Надо вот сюда попробовать. Сливи. Не, на кровати нет? Да, ну давай. Надо. Готово. Ой, совсем погода. Пойдем на балкон. Ну, что-то надо придумать. Потому что... Да, надо подумать. А Богу, сюда надо будильники. Надо было. То есть он сейчас ляжет спать. Нет. Он специально это делает, да? Может, идет и дрыхнет. Побежал. Не побежал, тихо, где? Это сейчас просто проснется. Так, нет, все. Крекеры. Добавляю. Не? Добавка? Что еще? Ладно, давай пока что это сделаем. Да, давай. Стой. Это? Это? Вот это баста давай. Пойди сюда. Надо вот здесь. Что он трясет? Он не то трясет.
Кристина взорвется. Блин. Так, ладно. Он спать ложится. Мы побежали гадать. Он прикольный. Блин. Это не становится так вовремя. А что ты этот щит добавляешь? Нормально, мне кажется. В чем прикол тогда? Блин, еще лучше. Делаю, да? Это не это прикол. А вот и туда не точит. Позволяет этого метра или время. Побежали. Добавить. Вот, сейчас добавил. Табаску надо. Нет? Вот так стоит, да? Дальше иди. Вот это. Куда он идет? Это что он проснулся? А что он проснулся? Ладно. Выйдем туда. Да. Сейчас там. Ох, мы уже это 10 минут делаем. Так. Мы потом выключали. Засосочка. Зайдет. И я зайду. Ну, давай. Добавляем. А что не сюда? Сюда. Должен даже. Давай, пока. А. Да, сейчас. Смотрим. Печеньку съел, все хорошо у него.
У попугая. Он уже устраивается. Похоже на сосед. Возвращаемся к луге. Значит, положить ключи. Положить челюсть. И снять. А мы побежали. Так, все, побежали обратно. Все, можно посмотреть. Так. Отсюда вверх. Прошли на все звездочки. 15 тысяч. Ну тоже хорошо. Сколько у нас сегодня длится? 26 минут. Ну чё? Этого, наверное, хватит. Мы вот 9 миссий пока что выполнили. Нам еще осталось. Ну, осталось 12 уровней. Это у нас 7. Так. Пока.